У старика и старухи был котеночек черноухий, черноухий, белощекий, белобрюхий и чернобокий. Стали думать старик со старухой: подрастает наш черноухий, мы б скормили его и б споили, только дать ему имя забыли. Назовем черноухого тучей, пусть он будет большой и могучий, выше дерева, больше дома, пусть мурлычет он громче грома. Нет, сказала, подумав старуха, туча легче гусиного пуха. Гонит ветер огромные тучи, собирает их в серые кучи, свищет ветер протяжно и звонко, не назвать ли нам ветром котенка? Нет, старуха, старик отвечает, ветер только деревья качает, а стена остается в покое. Не назвать ли котенка стеною? Старику отвечает старуха: ты лишился на старости слуха. Вот, прислушайся вместе со мною. Слышишь, мышка шуршит за стеною, точит дерево мышка-воришка. Не назвать ли нам кошку мышка? Нет, старуха, старик отвечает, кошка мышку со шкуркой съедает. Значит, кошка сильнее немножко. Не назвать ли нам кошку кошкой?